привод. Привод брякает, вот если я вот туда-сюда делаю. Вот он люфтит здесь. Как показать-то вам? Короче, вверх-вниз делаю, если туда-сюда, тоже есть. Если вверх-вниз, уже вот здесь брякает. Что это может? Что это может быть? Скажите, пожалуйста. Так, а с этой стороны, если дотянуть, попробую. Хотя то же самое. Что это может быть? Так и должно быть или как? Просто я замечаю, когда по ЖД переезду проезжаю, какие-то звуки есть. Я думал, что-то с подвеской здесь. Хотя стойки новые стоят, опоры новые. Стойки стабилизатора вроде не люфтят ничего. Вот один момент такой остался. Вот я не знаю, может там гайка расслабла, ступица. Подскажите, в общем.